Это как был командующий ВВС Украины Дроздов, которого никто не спрашивает за его прогнозы, что он первые F-16 купит в 2034 году. Тендеры делал. Это же представьте, как он работал на ФСБ России, что нужно было, например, в 2015 самолеты покупать. Он говорил, мы подумаем в 2034 -м. И никто у этой подлюки не спрашивает, что же ты так керувал. А? Еще один Светана, это Алексей Николаевич Арестович, он опять изменил свой на 150 градусов не на 180 на 180 на 180 градусов изменил свои показания или предсказания а теперь он опять уже бьемся до последнего украинца мы упрямые у не у Фейгина, а у Фельдмана Николая и в общем нам пофиг все после этих ударов мы не сгибаемые но мне хочется, знаете, ревоцироваться. Я всегда, вот, когда я моделирую ситуацию, я как эмпатик. Что это меня разбомбили, и я у в трусах. И мне воевать было легче, и я говорю о войне легче, потому что я сам вспоминал, как я трусился ну, в окопе. Не от страха, а от холода. Я в спальник залазил, он мокрый. Я одевал штаны, они мокрые. Я переодевался, оно все мокрое. Я... Мне так легче, легче. А вот этот, ну, напомаженный с хорошим маникюром и педикюром парень, парень офицер, полковник ГРУ, который призывал бороться с НАТО еще 10 лет назад в Москве и сидел в приемной Суркова и Гундяева, ездил с таким большим патриотом Корчинским, который на кого он только не работал. Он очень любил медом ведать у Медведчука и там тоже медвежатничал. И, а зараз рассказывает нам вы вот такими вусами, про якийсь э, там замшевый патриотизм. Так вот. Пусть он рассказывает Хахар Кавчанину, у которых ну, там очередные 700 семей потеряли квартиры, э, о своей несгибаемости, какими он Когда ты сидишь, поел там рябчика, жуй, день твой не последний, приходит буржуй в каком-то Нью-Йорке или Риме, я не знаю, куда он усмывался, и где он сидит, и где он прячется. И хочется спросить, ну, чудак, ты хер знает где, ты смылся, ты ревоцировался, назвал себя оппозиционером, и, и ты говоришь, что мы упрямые, у нас несгибаемая воля. Да приедь сюда, да, ну, приедь на Саутовку и, пожалуйста, там веди свои эфиры про свою несгибаемость до последнего украинца. Не, может он себя просто не причитает к украинцам, потому что он по маме этот, русский, по папе белорус, рожденный в Грузии. Но я не хочу до последнего украинца воевать. Мне украинцы очень дороги. Я хочу, чтобы украинцы, даже если они революцируются, чтобы миллионы нас, пусть даже мы будем как армяне, курды, но чтобы у нас десятки миллионов жили во многих странах, они были сенаторами, они были самыми успешными людьми. Я хочу до последнего Арестовича воевать. Вот честно говоря. Блин, ну кумуэтный. Сам ревоцировался в США и рассказывает про наше героическое упрямство. Послушал вчера Арестовича Латиніна 30 минут. 30 минут жестко прославлял российскую армию, Иран и Китай. Та риторика, которую вчера употреблял господин Арестович, она не подразумевает двойного толкования. Это тупо российская ФСБшная гадость. Вот и все. Господин Арестович, он для меня после вчерашнего интервью ну, в разряд военных преступников перешел. Все. Он даже не ИПСО. Он негодяй, который вообще не прикрывается ничем. Я о нем пытался мягко говорить, но ну, вчера послушал, он просто э, гад-гадом. Ну, Основные позиции, эти тезисы, его, что уже американцы выродились, вырази, вы, это уже не бойцы, бойцы только российская пехота, генералы российские умеют э, воевать. И еще со времен Александра I говорили, если вы будете много умничать в Париже, к вам придет э, 1 миллион слушателей в вашу столицу. Неходяще. И вообще его надо лишить звания любых, вот этого драматурга по ICTV выступавшего <coughs> семейного психолога, аферисты не были. Немного, я минут 10 посмотрел вчера в ВОГ это с моего города девушка, релацировалась в США, она через Киев релацировалась, и ведет в лох. У нее уже две камеры, и она снимала двумя камерами в центре Нью-Йорка замечательного человека Алексея Николаевича Арестовича. Этот удивительный человек, который постоянно стыдит украинских военных, как нам надо воевать, как нам надо мобилизироваться, сколько, где и кого прячется, сам релацировался благодаря дипломатической делегации Зеленского, которая тогда выехала на переговоры в США. Подготовил все документы, заблаговременно вывез крайнюю жену. Почему я говорю крайнюю? Потому что она у него уже третья и ребенка, сына от нового брака. Живет он возле Централ парка Нью-Йорка. Это мега дорогой район Нью-Йорка. Я интересовался недвижимостью в Нью-Йорке. Ну, я подписан на Варвамова и на других. Но в том районе, там, где он живет, однокомнатная, нет, двухкомнатная такая, скромная, от 8 до 15 тысяч долларов в месяц стоит. Выехал он законно, хотя он по документам уже отец не трех несовершеннолетних детей, а двух. Ну, была дипломатическая делегация. И он как вот этот комментатор, который выехал с телеканала 24, по-моему, он и остался, ревоцировался. Ну, а чтобы оправдать свою релокацию, он стал оппозиционером Солженицыным в изнании, да. Он этой Алицкой начал рассказывать, почему он говорил две-три недели, потому что он был уверен, что Украина подпишет так капитуляции в Самбуле, и все будет хорошо, ну для него. Ну а получилось, пошло все не по плану. Я считаю абсолютно пророссийским человеком Алексея Арестовича, я его 8 лет слушал, философские этюды, а монархист, который любит манипулировать людьми и несет чушь и бред. И мне кажется, если ты сделал вот и себя вот, э, она называется, э, то не надо вести влоги про войну, про мужественность. Ну. Будь релакантом и все. Строй свою новую жизнь. Прежде чем кого-то остыдить, по, получать и понукать, э, нужно идти, сходить на фронт, нужно сидеть под обстрелами, Нужно тратить деньги внутри Украины, и тогда к тебе будет больше доверия. А, если... а он еще говорит, что он занимается пакетом помощи Украине и ведет постоянные встречи с конгрессменами и сенаторами. <кười> <кười> Блин. Не, я, например, в детстве чуть-чуть врал, честно говорю. Ну, вот эти все романтические люди, как художники, я себя считаю художником. Даже если я воевал, то я всегда рисовал схему как убить врага творчески. Да я брехал, да, в детстве. Ну, уже в взрослом возрасте этим не надо заниматься. Побратимы Побратимы Алекса Роспехоты, который яшкается у Фельдмана, у Васи э, имитатора Голованова, который всю жизнь на российских каналах. Давайте поговорим. И у этого, как его? М -м -м. Ну, у Романенко, у Фельдмана и у Васи Голованова. Алекс Роспехота. Мне спрашивают, кто его танцует. А да его танцует Ходорковский и, этот, и Ренат Леонидович Метинвест. Да. Нужно услышать другую точку зрения. Как говорит Наташа Влаченко, Алексей – это европейские стандарты подачи информации. Какая ты хорошая. В общем, дочь Зюбря, она же подруга Алекса Роспехоты, и Изюбр сам, это Ходорковский и Латынина, они увидели след цепочки одной его звена. То есть Зеленский дал команду бомбить Белгород, и теперь они уже добрались до Крокус-Сити. Поэтому мы все помним, что Алекс и его вот это все биогвардейское окружение это социальное зло для Украины. Цеганьбище. Так, первое. Алексей Арестович, я его называю Роспехота. Ну, потому что он постоянно хвалил российского солдата. Что украинские солдаты бесчеловечены. Ну, потому что у него тяжело на сердце. И когда он еще сильно был популярный, на меня масса людей кидалась, как ты можешь об Алексее такое говорить? Ну, он у Федьмана постоянно выступает, и он сказал, что россияне воюют гуманно, поэтому такие малые количества жертв среди гражданского населения. Его вот даже уже российский Наки этот размазал, уже называя даже, эмигранты, релаканты с России называют пророссийским. Которые повторяют нарративы Патрушева. Почему меньше гражданского населения сейчас гибнет, чем в ту же самую Вторую Мировую, либо в Сирийской операции? Почему? Потому что у нас есть ПВО. Если бы у нас не было этого ПВО, слабого, сильного, какое есть то количество жертв э, гражданского населения было бы намного больше, чем военных. Да. Потому что гражданское население беззащитно, им прятаться негде и, и по сути, по большому счету и жить негде. Алексей Арестович, он занимается э, пророссийской пропагандой и э, таким службам, как специальная служба СБУ, секретные отделы, нужно заниматься арестовичем. Это враг украинской государственности. И надо задать вопросы Фельдману, вот этому нашему управлению по защите конституционного строя Украины. Почему он постоянно ему дает эфиры, и не только ему, людям явно не про украинского толка. Я уже про этих хомяков говорить не буду. У Фельдмана он одевает худи, на котором три зуб вышат. Но ну, трезуб это ж не оправдание его эфиров. Это никакая не свобода слова. Я хочу, например, понять, вот Романенко, он постоянно про Бучу говорит, потому что это ему больно, это его родной город, в котором он жил с семьей, и там устроили резню. Вот хочется спросить, Романенко задаст вопрос Арестовичу о гуманности российской армии, которая творила этот безвод и геноцид мирного населения, В Маріуполі, в Чернігові. В Чернігові вони кидали бомби полтора тонны прямо на етажки. В Харькове, Саутовку ту же саму да, и другие части города. Когда они могли залітати в Україну чуть подальше, они бомбили. Да. Просто их начали сбивать. И і... спасибо помощи союзников, спасибо нашему ПВО, Поэтому жертв уменьшилось. Но как только у нас пропадет ПВО, то эти ФАБы 3000, они будут не через УМПК сбрасывать, а просто прямым скидом. Поэтому в том же самом Алеппо или в Холмсе с риском гибло очень много гражданского населения. А у нас, слава Богу, слава ПВО, я в Бога не верю. Эти жертвы кратно меньше. Алексей Арестович это преступник украинского народа. Неоценочное осуждение.